все. 2000 years later. Такое вот, найдите. Не пугайтесь. This is Sparta! Сейчас сжигаем. Вот эту надо достать, ее забить как-то. Вот сюда можешь ударить как-нибудь? Я не аккуратный? Неплохо. Неплохо. И как молоточком вот так. И сейчас такую дубину надо. Вон дубина, смотри. На, серьезно, ты не верил? Не верил, нет. Ну и совсем уж тень. Вот здесь. Я понял. С моей стороны. Чё, оно сломало? Тихо, стой. Ну, дай еще и последний разок. О, долбило. Неплохо. Можно еще раз переставить. О, вообще не так планировал. И теперь фиг сломаешь. Надо ударить 2 раза. Не? Все, сейчас уже сжём. Угу. Наконец-то. Точно. Наконец-то. Нормально. Да. Булон. Нагреватель. Хватит уже. Маленькие обломки. Возьми вот эти вот бревнышки и поставь. Ну поднеси их, ты что, не можешь выйти? Вот здесь кора. Все, в принципе, там. Вот здесь там листики и травка.
лучше там. Ты уверен, что такова? Да, вот здесь еще край. Ну, смотри, какой дымок идет. Сверху. Ты его дымишь. Сверху дымок. Ну, вот.